подполье жительница-мышь в чулане шастая тайком, не знаю как и почему, попала в чашу с молоком. Бедняжка мечется, плывет, по стенам лапками скользит и тонет в белом молоке, оно ей гибелью грозит. Нельзя бездействовать в беде, и мышка правилу верна. Плывет и вдоль, и поперек, спастись надеется она. Не пропадают зря труды. Вот легче, вот совсем легко. Так долго плавала она, что в масло сбилось молоко. Теперь на масло опершись, она встает, а там, глядишь, из чаши выпрыгнула вмиг и убежала в норку мышь. О, мой родной, ты хоть в воде, хоть в молоке ты утопай. Будь терпелив, настойчив, смел, отчаянью не уступай.